Привет, меня зовут Влад, и в начале 25 года я поставил перед собой цель заработать и отложить 10 тысяч долларов помимо моей основной работы и дохода. Зачем мне это нужно? Совсем недавно я переехал в США, и здесь хватает непредвиденных, так и неожиданных и предвиденных расходов. В целом, расходов хватает. В марте я собираюсь купить новую машину, так как без нее здесь сложно. Да, на данный момент у меня есть машина на первое время, но это не моя машина, и меня это глушит. И самое главное, я живу не один. У меня есть любимая девушка, с которой мы приехали сюда вместе начинать новую жизнь. Чтобы достичь этой цели, я решил попробовать заработок в интернете. И совсем недавно я наткнулся на один интересный способ. Это создание книг и продажа их на Amazon KDP, что бы это ни значило. Честно, я ни хрена в этом не шарю, и суть самого видео в том, чтобы показать на собственном опыте свой путь просто вам. Возможно, это кого-то замотивирует, возможно, кто-то потом с этого будет ржать, сделает классные нарезочки и сможет заработать на YouTube шорцах. Ну, неважно. Для чего я делаю в первую очередь для себя. Это м, мой видеодневник, доступный для всех, который будет заставлять меня двигаться вперед, не опускать руки и не сдаваться. В общем, почему я выбрал Amazon KDP? Ну, там расшифровывается как-то Kindle, что-то там, неважно. Вообще похер, забиваем на это. Это вообще без терминов, потому что я чайник. Недавно наткнулся на видео, где один чувак рассказывал, как он в Canva создал просто тетрадочку для детей с английскими буквами, где они будут учиться писать. Выставил ее за 10 баксов, и за год у него что-то там было 10 тысяч продаж. За 10 баксов. При том всем, по факту он не забирает все эти 10 баксов, он просто получает процент, который дает ему Amazon. Э, Amazon сам печатает книги, печатает их только если есть заказ на эту книгу. Соответственно, никаких складов не надо, никаких вложений по идее не надо. На данный момент я пока этого точно не знаю, но источники пишут, что вложений нет. Хотя я думаю, что есть. Все зависит от того, как все это делать. Соответственно, делаешь книгу, загружаешь ее на Amazon, э, и все. Электрическая элек электронный формат книги уже доступен для продаж. Соответственно, если пользователь приобретает твою книгу, то сразу же получаешь с нее там процент. Но я подозреваю, что есть подводные камни, и, скорее всего, там вывод не сразу же, а по определенному количеству заработанной суммы или времени будем это узнавать дальше. Э, Как же я собираюсь это все делать? Мой план на следующую неделю. Сейчас я вам его прочту, потому что я чайник, не выучу. В общем, первый, второй день, то есть понедельник, вторник, я собираюсь придумать идею, книгу, как я это все буду делать, что я буду делать, что я буду писать, как это все будет выглядеть, в каком это будет формате. Соответственно, первый пункт — идея. Идем дальше. С 3 по 4 день буду делать наброски, черновички и так дальше. Кстати, кто меня знает, тот знает, что я писал раньше стихи. Соответственно, что-то да я могу. Вот. Но так как я собираюсь сделать это все на английском языке, так как английская аудитория более так, соответственно, заинтересована в этом, и это все пользуется большим спросом именно англоязычным пространстве интернет, блядь, то есть сказал, неважно. Вот. Поэтому я активно буду использовать нейросети, а именно ChatGPT, и я буду использовать ProPlan, то есть это уже плюс 20 баксов в месяц, соответственно, уже получаю затрат, но пока минимально. Окей. Дальше собираюсь иллюстрации делать. Делать я их буду
соответственно, с помощью нейросети. ChatGPT, Leonardo, AI. Там, в общем, до хрена на самом деле сервисов, даже банально бесплатный сервис Canva, где вы берете шаблоны, переставляете, делаете, что хотите, вуаля, готово. Скорее всего, саму книгу я буду делать в Canva или же в Microsoft Publisher. Пока что я еще не решил. Буду изучать активно эту тему, и, соответственно, некоторые мои вот эти все штучки будут в следующем видео, о котором расскажу чуть позже. Вот. Ну и день 7. Изучить процесс загрузки книги на Amazon, и если все получится, в принципе, загрузить первую книгу. Насколько я понимаю, то чем больше книг, тем, соответственно, больше заработок, поэтому я не буду писать там только одну книгу там на 200 страниц, я буду делать маленькие книжечки, соответственно, для детей со сказками, фэнтези. Скорее всего, я еще не уверен, но я думаю, это будет пользоваться спросом и загружать. Соответственно, по максимуму буду пытаться сделать это интересно. Скорее всего, буду писать на родном языке. Это все через ChatGPT переводить на английский, проверять на ошибки, прочитывать самому, слушать, как оно читается, через нейронку прогонять, как оно слышится. И будем пробовать. А что еще делать? В итоге, что мне надо выяснить? Честно, я без понятия, как оно все работает. Я не маркетолог, я не писатель, я не веб-разработчик, не иллюстратор. Них, ну, типа, ноль. Вообще ноль. Почти. Стихи писал, неважно. В общем, первое, что надо выяснить, как быстро можно написать книгу на странице так 50-60 максимум. Сколько денег можно заработать реально? Но вот этот второй пункт, скорее всего, мы выясним где-то так в мае. Третий момент, нужно ли вкладывать деньги, я уже так спойлерю. Скорее всего, нужно, если вы не делаете все сами. Ну, я с нейронкой пользуюсь. Можно бесплатно, но это ограничено. Зависит от масштабов, которые вы планируете. Если вы планируете там делать одну в год книгу, ну, иногда в месяц, вам достаточно будет бесплатно. И самый главный момент, который пока что меня напрягает, как продавать книгу без аудитории. Соответственно, ну, книга есть, а о ней никто не знает, кто ее будет покупать. Но, возможно, будет идея. Потом. Что-то в голове закрутилось, надо записать, доработать и посмотреть. В общем, ребятки, итоги. Что будем делать? Шпаргалки отставляем. Я не знаю, что с этого всего получится. Я никогда нормально ничего не снимал, особенно какой-то реально интересный контент. Я впервые это все пробую, пробую себя в чем-то новом, узнаю для себя что-то новое, изучаю что-то новое, и будет очень интересно узнать, что с этого реально получится. Если тебе тоже интересно, я обращаюсь сейчас к каждому из тех, кто посмотрит вообще эту дичь, потому что пока что я не знаю, что с этого получится вообще. Просто влепите лайка, если не жалко. Ну, если досмотрели до конца хотя. Ну, и если не сложно, можете нажать на подписаться, даже колокольчик не жмите, чтобы он не пиликал, не заеб, не мешал. Да. В общем, всем спасибо. Увидимся через неделю, когда выйдет следующее видео с отчетом о первой неделе в этом бизнесе. Всем удачи!
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look